Здравствуйте, уважаемые зрители, подписчики, а также друзья. Почему нет видосов? Куда пропал? Все это вы узнаете в этом видео. Наверное, первый самый главный вопрос, почему нет видео? Объясняю, все очень просто. Супруга вышла на работу с декретного отпуска, некому снимать. Одному, неудобно, и есть много других занятий, которые движутся, делаются, и некогда снимать. Просто неудобно одному снимать, и все такое. Значит так, обо всем по порядку. Где камин? Который спрашивают, даже писали люди, типа, достроил камин, где камин, жду камин. Камин в таком вот состоянии. Вот так вот он сейчас выглядит. Обшит немного и заброшен. Эти фонарики просто так стоят, это пойдет на улицу. Также куплена уже лампочка. Сейчас я вам ее продемонстрирую. Так вот лампочка. Ой, лампочка камина. Вот так вот сейчас в таком состоянии. Скоро есть. Просто более для меня важное, чем камин. То есть лампочка имитирует огонь. Это все будет встроено. То есть на месте вот этого, пока здесь. Это так у нас для проверки было сделано. Может быть, в сторисах вы видели. То есть за место вот этой лампочки будет стоять вот эта лампочка, которая моргает. Вот. Едем дальше. Значит так, следующее. Шашлычка моя. Как видите, все стоит. Все работает. Сейчас зайдем внутрь. Но тут, как всегда, у меня немного не убрано. Все работает, угли на месте. Шампура, не шампура, да, появилось такое сиденье, но это все здесь в процессе, то есть, вот так вот. Вернее, в процессе другого. В принципе, все работает. Вот здесь конденсат, конечно, вот он на потолке есть. Но, в принципе, когда готовишь в данное время, сейчас тепло здесь, мухи не кусают, все хорошо. А, это масло, да, я только что картошку фри недавно жарил. Идем дальше. Много писали, что твой бассейн фигня, развалится, рассыпется и стоять, грубо говоря, не будет. Но нет, бассейн стоит, он просто укрыт. Сейчас внутри посмотрим, что внутри. А внутри у нас очень грязно. Вода есть, вот даже замерзла. О, замерзла. Один раз чистили, досочки там вот плавают, это вот отсюда тут улетело как-то ветром. Так и не доставали уже. Вот на зиму надо будет разобрать. Чуть позже займемся этим делом, разберем. Потому что зима, в принципе, он больше не нужен. Я думаю, на следующий год, если все пойдет по плану, будет строить большой бассейн. Таким же макаром, но больше. С какой-нибудь площадочкой, скорее всего. Ну и, наверное, самое главное, почему нету видео, почему нет того, нет всего. Это вот. Сейчас я покажу. Это сейчас отнимает очень много времени, сил, денег. Вот она уже появилась сзади меня. Это огромная беседка. 6×4 она размером. Сейчас я развернусь и покажу. Вот беседка. Также видео постройки ее не получается снять. Потому что когда один что-то делаешь, когда вдвоем с отцом, время тратить на съемку не очень хочется. То есть вот таких вот она масштабов, 6×4, еще раз повторюсь. Установлено на сваях. Фундамент свайный. Обвязка из бруса. Вот. То есть получается угол один зашит. То есть еще отделки никакой, соответственно, нет. Угол зашит и один угол открыт. Открыт. И выглядит это вот так вот.
получается дом, это прицеп мешает, дом и беседочка. Рядом на площадочку вот это уже листы приготовлены, обшить стены. Так вот. Выглядит вот так вот, она выглядит сзади или позади. Выступ достаточно большой, практически, не практически, а на уровне забора. Ну, чтобы вода уже вытекала сразу в забор. Вот такая вот сделана насыпь. То есть поднимается попутно участок сразу же. Вот. И это очень-очень много занимает сил, времени и всего остального. То есть полный обзор, скорее всего, будет, когда что? Когда закончится это все строительство. То есть вот здесь она вот так вот выглядит. Вот дом, чтобы понятнее было. Здесь приготовил шашлычок, мяско и сразу же подал на стол. То есть, чтобы вы понимали, участок поднимается вот на такую вот высоту. Не знаю, видно, не видно. Вот это низ. Вот так вот. То есть вот такая вот высота. На такой вот высоте стоит дом. Соответственно, дом надо, вернее, к дому надо все равнять и поднимать, чтобы не было сырости, влажности и всего остального. Внутри дверь на выходных будет также застекляться или стеклиться. Вот такой вот пейзаж внутри открывается. Здесь, конечно, творческий бардак, но ничего. То есть вот так вот будешь сидеть за столом, кушать и видеть свет вокруг себя практически везде. То есть вот так вот это все делается. Еще очень много занимает это все времени, а самое главное денег. Я надеюсь, что полный обзор, когда она будет готова, я все-таки сниму. Но зимняя резина опять, наверное, не пригодится в этом году. Сниму обзор, и я уже думаю, подробно поговорим о ценнике, сколько что стоит. Я думаю, я ответил на ваши вопросы. Спасибо, что остаетесь еще со мной на канале. Никаких отписок, ничего нет. Даже кто-то прибавился, там пару человек, наверное. Это очень приятно, то, что, несмотря на то, что нет видосов, вы остаетесь, ну, грубо говоря, со мной на моем канале. И это очень приятно. Видео будут. Не знаю когда, но вот это записываю. А там уже как бы, может, что-нибудь приготовим интересное. Может, что-то придет в голову еще сделать. Ну, не знаю. Но я думаю, ближайшее, скорее всего, будет это камин. Скорее всего, камин. Да, наверное. А там дальше уже посмотрим потихонечку, что будет получаться. А так, с вами был Виталич. Всем спасибо за просмотр. Ну, ставьте лайк, мне будет приятно. Спасибо, что остаетесь, еще раз повторюсь. И всем пока. До скорых.